Приветствую всех, уважаемые друзья! Представляю к вашему вниманию защитные псалмы 50, 90 и 26. Псалом 26. Господь, просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюсь? Господь, защититель живота моего, от кого страшусь? Мне это принадлежит намек злоблачен. Еже снести плоти моя, оскорбляющий меня и врази мои, те изнемогоши и подоши, аще ополчится на меня полк, не боится сердце мое, аще восстанет на меня брань, на него уповаю, и напросит от Господа, тут защищу, еже живите мир дому Господню, вся дни живота моего, зрите ми красоту Господню, посещайте храм святый его, яко скры меня в селении своем, день зол моих, покрый меня в тайне селения своего, на камень вознеси меня, и вознеси главу мою на враги мои, обудох и пожег селение его, жертву хваления и успокоения, пою и воспою Господи. Услыши, Господи, глаз мой, им же возвах, помилуй меня и услыши меня, Тебе речи сердце мое, Господи, защищу, искать Тебе лице мое, лица Твоего, Господи, защищу, не отрати лица Твоего от меня, не уклоняйся гневом, отрабатывай, помощник мой будни, не отрени меня, не остави меня, Боже, Спаситель мой, як отец мой, мать моя, остави стремям, Господь же восприятый меня, законоположение, Господи, пути Твоем, остави меня на стезю правую, враг моих ради, не предашь к мне душ стужающих мне, к восставшим на меня свидетели неправедные, слова неправды Тебе, верую, видите, благая Господня на земле живых, потерпи, Господа, мужайся и докрепится сердце Твое, и потерпи, Господа. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобой, благословен ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила, и си душ наших. Аминь. Псалом 50. Помилуй меня, Боже, по велице и милости Твоей, по множеству щедрот Твоих, очисти беззаконие мое, наипаче омой меня от беззакония моего, от греха моего очисти меня, яко беззаконие мое знаю, грех мой предо мной вынул, Тебе единому согреших, и лукавый пред Тобой сотворих, яко да правдишься во словесии Твоих, и победишь мне досудить Ти, сего беззаконие зачат есть, и во грехе роди меня, мать моя, сего истину возлюбил, и си, безвестная тайная премудрость Твоя явил мне, и си, окропишь меня и соком, и очишься, омышь меня, и почти снегом убелюся, слуху моему даси радости, веселье, возрадуйся, кости смиренная, отрати лице Твое от грех моих и все беззакония мои очисти, сердце чисто сожжи во мне, Боже, и дух прав, обнови в утробе моей, не твержи меня от лица Твоего, и дух Твоего святого не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, духом владычим, утверди меня, научу беззаконное путем Твоим, нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, усни мои, Ты воздержи уста моя, возвестят хвалу Твою, яко аще Богу схватилась и жертву дал бы хубу, сожжи мне, благоволишь, жертву Богу, дух скрушен, сердце совершенное, смиренно Бог не уничижит, облажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, когда сожгутся стены Иерусалимские, когда благоволишь жертву правды, возношение все сжигаемое, это возложит на алтарь Твой перцы. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобой, благословен Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила, и си душ наших. Аминь. Псалом 90. Живых помощи Вышнего крови Бога Небесного удворится, речет Господи, заступник мой сии, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчей, от словесия мятежно, пришла своим не снить тебя, и под крылья его надеешься, оружием обыдет тебя истина его, не боишься от страха ночного, срыва летящего дня, от вечера дню приходящего, от царящего беса полуденного, пойдет страны твоей тысячи, этим одинственным тебе, к тебе же не приближится, обочающим твоим смотришь в издание грешников, узришь, яко ты, Господи, упование мое, Вышнего положил, и си прибежище твое, не придет тебе злой, рано не приближится к телесию твоему, яко ангелом своим заповестит тебе, сохранить тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, до них да прикнешь камень ногу твою, на спице василиска наступишь, и поберешь льва и змея, яко намя упова, избавлю и покрою, яко поздно имя мое вызовет ко мне, и услышу его, с ним есть скорбить из моего, и прославлю его, долготой не исполню его, и время спасение мое. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословен ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спас родила, и все душ наших. Аминь. Благодарю всех за внимание. Надеюсь быть максимально полезным. С уважением, Константин.